Осень каждый год напоминает, что скоро лету благодатному конец. Господь Христос идет за урожаем и соберет пшеницу в житницу Творец. Рвет ветер листья, их ногам бросая, а небо хмурное льет за окном дожди. Да, осень каждый год напоминает, что Бог уже так близко у двери. Вот в небеса взлетают выше птицы, и слышится прощальный громкий крик. Открылись книги Библии страницы. О, церковь, слышишь, вот грядет жених, что взять тебя в отцовские объятия. И ты, как птица тея, взлетела ввысь, к чертогу Агнца, в руки тебе благие, чтобы обрела покой и вечную жизнь. Да, осень нам всегда напоминает о том, что все проходит в жизни сей. Цветы в садах тихонько отцветают, и ждет природа белых снежных зим. Но те, кто Бога сердцем возлюбили, ждет лето их и вечная весна. Им Бог дает в полете крылья веры, и не страшит их ни осень, ни зима. Связь с Богом. Цель одна их в жизни этой. Готовятся к полету ночи, дни, и воспоют, как птицы, гимн хвалебный, и улетят из грешной сей земли. Пока нам осень всем напоминает, что лету благодатному конец. Трудись на ниве, где Господь хозяин, а за труды Он даст тебе венец. Пшеницу в житницу, а плевел в огонь бросит. Ты будь всегда отборным тем зерном. И пусть тебе напомнит эта осень о жатве, о полете в отчий дом.